Вы на канале Деня Шоу, да? Привет, Денька. Смотрите, Денька сел в миску и смотрит, как стирает Деня. стиральная машина. Шоколад. Вот шоколадку еще. Хочешь? И шоколадку еще надо, давайся. Конечно. А как без шоколадки? Он кушає, сидить, дивиться. А ще він тут таку пісню Лада Седан баклажан слухав. Да, Денька? Баклажани слухав. А я от сижу. Привет, Денька. Давно не бачились? Да. Я давно не снимала на Денькин на Денькин канал ничего не снимала. О, спасибо. Вкусная. Вкусная. Лайк? Покажи лайк. Вкусно, да? Нам. Тут так темно. Хоть свет очень ярко горит. Ну, ванной снимем. Вот раковина там. Ванная наша, это стиральная машина. Где конфетки? Никогда же не будет их. Конфетка понадгрызла, где конфетки и все. Будешь, Деня, конфетку? Настя скушает одну басю. Да. Деня, можно скушать конфетку? Деня, конфетку можно скушать? Вот. Я пойду залезу на этот и включу там еще свет. Один. Так я включила. Просто ты немножко прыгнул на это. Вот. Я хочу еще шоколадку. Я любитель шоколада. Вот такой. Молочный. Ставьте лайки. Разрезайте. Что? Вот. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал Деня Шоу. Пока-пока!